4 января, день азбуки Брайля. Как хайпануть? Как мы писали в хайп-календаре, можно поместить такой шрифт для слепых по своей инициативе на памятник Ленину или на любой известный объект в вашем городе. Сфоткайте и отправьте это как в очевидец в местные СМИ и паблики. Будет прикольно. Можно, второе, при вашем ресторане или баре открыть курсы по изучению азбуки Брайля с выдачей диплома. И третья идея, можно открыть экспресс-бизнес или создать чат-бота, который будет переводить названия брендов в азбуку Брайля. Хайпуйте, подписывайтесь на канал, изучайте ссылки в описании, там много интересного, и ставьте лайки.